Вітаємо всіх в ефірі. Місцеві новини. З 1 жовтня в жовтих водах почався запис на житлові субсидії. Спеціалісти управління соціального захисту населення приймають жовтоводців кожного дня. Як в цьому році проходить процес оформлення субсидій? Дізнавалась наша знімальна група. 7,5 з тисяч жовтоводців вже звернулись за субсидіями, з них 6,5 точно отримають допомогу від держави на оплату комунальних послуг. До кінця сезону за субсидіями звернуться ще не менше тисячі жовтоводців. Як відомо, в цьому році змінився порядок нарахування субсидій. Нові правила роз'яснює начальник управління праці та соцзахисту Сергій Ядикін. Согласно этого порядка, субсидия начисляется на социальную норму житла. Это принципиальное такое отличие. Потом, э, с 1 ноября, в соответствии с решением исполнительного комитета, у нас вводится э, новый вид услуг. Это э, вывоз мусора э, коммунальным предприятием КП «Чистое место». Отопительный сезон, согласно же решению исполнительного комитета, начался с 23 октября. То есть у нас накладывается 4 нормативных акта. Мы начали прием людей с 1 октября и рассчитывали о том, что будет отопительный сезон с 1 ноября, но сезон изменили решение исполнительного комитета. То есть мы вынуждены обратно этих же людей, которые мы приняли с 1 октября по 23, пригласить снова. И таких людей у нас 830 человек было. Самый важный нормативный акт, который сейчас действует и введен решением постановой Кабинета министров Украины, это установили так называемые социальные нормы житла. Она составляет 13,65 13,65 метра квадратных на человека плюс 35,22 метра квадратных на семью это значит что на эту норму социальную мы даем предоставляем субсидию если раньше было о том что по решению комиссии или по решению органа местного самоуправления можно было предоставлять субсидию на большую площадь и мы тогда по инициативе нашего управления было специальное решение сессии городского совета то сейчас постановой кабинета министров эта норма отменяется только на социальную норму у тех у кого большая квартира и э, человек живет один или квартира или дом то естественно э, социальная норма ниже Что делать в таких случаях ну, я... Трудно мені советувати. Я не можу отменить постановлення Кабінету Міністрів України. А чи багато таких спірних питань виникає, які через комісії вирішуються зараз по нарахуванню субсидій? Ну по об'єму, то, що було раніше і то, що зараз, как по оно приблизительно одинаково. То есть ну, комиссия сейчас обратно изменилась в связи с кадровыми изменениями в исполнительном комитете. Мы, естественно, эти вопросы готовим, э, рассматриваются на комиссии, но количество практически то же самое. Случаи бывают разные. Ну, э, предположим, жили э, в квартире, э, властником квартиры была жена. Э, ну, все мы смертные. Жена уходит в мир иной. А э, остается муж жить в этой квартире. Пока он оформит наследство и так далее, оформит лицевые счета и все эти вопросы, пока он решится, обязаны начать ему субсидию. Человек остался один, наверное, обязаны. Этот вопрос выносится на комиссию. Для того, чтобы комиссионно решить. Ну, э, я вам скажу так, что комиссия, как правило, положительно решает все вопросы в, в интересах. Жителі. Люди запитують, чому для отримання субсидій потрібно обов'язково заключати договір з чистим містом. Приположим, чоловік має платити 8 гривень за услугу. Хорошо. Приходит к нам, ми посчитали, 4 гривні платить человек, 4 гривні субсидія. Ми эту 4 гривні. куди ми їх должны зачислять. На лицевой счет, человек платить 4 гривні, вместе 8 получается. Поэтому. Человек выполняет условия назначения субсидии. Ведь если человек не платит обязательный платеж, мы же должны приостановить субсидию, а то вообще лишить человека субсидии, потому что он не платит обязательный платеж. Это постановление Кабинета министров. Мы тратим очень много времени для того, чтобы это все дело отследить вместе с коммунальными предприятиями. Это обратно же постанова Кабинета министров, но я обязан ее выполнять. Призначення субсидій продовжується практично без черг і ажіотажу. Однак питань виникає багато і потрібні знання і терпіння, щоб кожному пояснити, як і що призначається. Ми обов'язково всіх приймемо. Я чесно кажучи, що ми відсутні по теплосетям не вели, тому що у нас не було інформації з теплосетей о том. Те, Какая э, среднемесячная норма, которая есть? Почему? Потому что они только в исполку, на исполкоме 20, 22, 20 числа утвердили эту норму. Я хочу обратить внимание желтоводцев о том, что э, какой же обязательный платеж. Почему? Потому что порядок назначения субсидий изменился. Обязательный платеж рассчитывается очень просто. Берется доходы на семью среднемесячный доход, делится на прожиточный меню, делится на 2 и умножается на 15. Это кабинет министра выдумал формулу такую. Я его тут нарисовал. Это вот это доход среднемесячный людей. Это прожиточный минимум. Сейчас у нас 1176 гривен. Делится на 2 и умножается на 15. Значит, ну, я понимаю, что было очень тяжело. Не тяжело, но, может быть, пожилым людям не совсем понятно. Для того, чтобы было понятно, мы специально обратились в Желтоводские вести и написали, на, на, публиковали такую табличку. Табличка была опубликована в номере 39 э, за 26.09 в Желтоводских вестях. И вот такую табличку мы опубликовали где расчет обязательного платежа в зависимости от дохода с кратностью 50 гривен. Ну, предположим, среднемесячный доход на человека будет составлять, ну, сколько? 1000 гривен. Обязательный его платеж будет 6,38. Значит, семья из одного человека будет платить 63,8 гривны, из двух человек 127, ну и так далее. То есть така табличечка є. Його можна в Жолтоводських вістях увидеть. Крім субсидії, колектив реєструє переселенців. Спеціалісти оформляють відповідні документи для соціальної допомоги людям з зони АТО. Одним словом, відділ працює досить напружено. По состоянню опять же на 21 первому ми зареєстрували 234 людини. Вы должны понимать, эти люди, которые приезжают, у них горе в семье. Понятно, что они остались без ничего. Они приезжают сюда с надеждой, что им здесь помогут. И мы обязаны приложить максимум усилий для того, чтобы максимально помочь такому человеку. Согласно постановке Кабинета Министров номер 509, переселенцы имеют право на Помощь в размере 884 гривны для неработающих, нетрудоспособных, то есть детей и пенсионеров, а работоспособных в половину меньше. За помощью к нам обратились 146 человек по состоянию, опять же, на 21 число уже призначена такая допомога 139 человек. И первый период уже проплачен. Значит, проплачено 129 тысяч помощи этим людям. Кроме всего прочего, за счет средств ООН имеют право разовую материальную помощь. Инвалиды, многодетные семьи, тоже мы такой списочек подали. Пять человек у нас таких в городе. И они получили помощь в размере 30 тысяч. Всего, на всех. 30 тысяч. То есть это тоже такой достаточно большой объем работы, возложен на наше управление. Мы э, справляемся с этой работой, но достаточно тяжело. Поэтому у нас большой поток людей и на субсидию, и на детские, и переселенцы. Такой поток людей у нас сейчас в управлении. Ну, тяжело, но ну, поки особых замічань в адрес управління немає. Скажіть, будь ласка, оце реєстрація переселенців, вона дозволяє отримувати тільки да, матеріальну допомогу. Ну, тобто, фактично, для цього ви реєструєте, що ще вона дає? Ну, фактично, чоловік зареєстрований, він має право звернутися в пенсіонний фонд, довідка, його там в центр зайнятості. к нам обратиться за всеми видами допомог детских, если это малоимущих, ну и так далее. Всех-всех видов допомоги мы имеем право получать. Плюс мы э, гуманитарную помощь, как ООН получает. И другие вопросы могут быть тоже возникать. Это очень быстро, оперативно решается. С министерства нам дают, через департамент социального захвата дают информацию, и мы быстро эти вопросы готовим.